Добрый день, с вами СЛ в программе «Самые лучшие механизмы Майнкрафт». И это мой первый выпуск, и сегодня я вам покажу, как строить камин. Этот камин построил лично я. Ну, я вам это говорю для того, чтобы... Ну, просто в интернете есть, я видел видео подобных механизмов, подобного мне. Ну, можно сказать, у меня его просто сперли. Но я вам честно говорю, построил его лично я. Без всякой помощи. И тут в чем такой как бы глаз, такая суть этого механизма и удобность его вся в том, что он имеет только, управляет только рычагом. И все, и больше не надо ничего не нажимать. Пусть эта гадость от меня уйдет. Сползет с меня. Так, сейчас я вот делаю... Этого вы можете не делать, это я просто делаю такой коврик, потому что механизм пригодится в дальнейшем. Да, сейчас, секундочку. Встал. Так, лично я его буду строить из кварцевой руды. И все, что вам понадобится, это лампа. Потом я вам покажу такой же механизм, но немножко другой. Кварцевая руда лично для меня. Липкий поршень, надо его здесь заменить. Липкий поршень, липкий это троечка. Вот так. Огненный шар, редстоун, факел, красный факел. Редстоун это красный рычаг, адский камень и в декорациях забор. Ну, мы начинаем. Ставим вот так вот как бы арочку. Вот так вот арка. Делаем вот туда вот 3 блока потек. Ну, это называю потек. Ставим вот так липкий поршень и адский камень. Так, как раз я забыл. А еще нам понадобится раздатчик. Пожалуй, его самый последний. Ставим на поршень раздатчик. Ну и... я пошел это гадость. Ну и вот так вот закрываем. Вот теперь в декорациях нам понадобится решетка. Не та решето. Решетка. Так, ладно. Нет. Вот она. Запряталась там. Ставлю тоже 9, потому что там уже ничего не понадобится. И вот так вот у нас все получится. И вот сюда мы ставим рычаг. Вот такая вот у нас конструкция получается. Не мешаю. Вот сейчас я его так оббегу по кругу, по периметру. Вот. Теперь начинаем мелочиться. Чтобы вам было видно, я вот тут вот сделаю все на лампе. А потом уже переделаю по-своему. Вообще, я делаю сюда так, чтобы было не видно редстоуна. Ну, для вас. Вот тут у нас стоит рычаг, и мы разворачиваемся и ставим 2 любых блока. Можно такие же поставить, чтобы было лампа. И делаем от этого 2 редстоуна. Потом наводим курсор Майнкрафта на блок, ну не на раздатчик, а именно на блок. И нажимаем правую кнопку мыши, редстоун на раздатчик. Теперь на лампу мы ставим редстоун. И нажимая курсором на редстоун, у нас получается факел. В раздатчик мы запикиваем огненный шар. Ну, можно сказать, наш механизм готов к использованию. Вот так это все у нас получается. Вот появляется огонек. Так огонь выключается. Появляется, выключается. Ну, теперь я сделаю так, чтобы было не видно редстоуна. А я сделаю это на кварцевой руде. Вот так. Что вы отсюда меня? Тут бегаю. Скажите, как вот здесь все гуляем, то не сильно видно редстоун, да? Ну ладно. Тут мы тоже ставим редстоун. И
вот еще хочу попытаться вот как-то вот тут закрыть, чтобы не было этого вообще видно. О, даже придумал как. Нет, хорошие идеи посылаете. Так, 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 так. А, правда, не очень красиво у меня это получается. Но все равно люди как-то что получается. Сидеть. И походу, мне кажется, это самый аккуратный механизм. Что это было? Если закрыть. Не срабатывает уже. Доигрались. Ладно. Хватит того, что не делать. А теперь я вам хочу показать такой как бы трючок. Мы можем сделать так, чтобы выходило очень много дыма, как бы делать трубу. Для этого нам понадобится яйцо инфрита. Не очень любимый игроками. Не очень любимый игроками существом, но все равно очень прикольненькое. Один инфрит посладит около, не знаю, около скольки. Посылает очень много килограммчиков. Вот тут дальше. О, все. Вот так. И тут мы делаем вот такую вот трубочку. Ну и теперь мы берем вот яйцо, производится число инфрит. Что нет. И вот сюда мы напихиваем сколько только можно инфритов. И вот сюда тоже. Если упал инфрита. Нет, он ну, накидывайте вот так, накидывайте. И у вас вот так идет дым. Прикольная идейка, да? Горит, дымок идет. Прям как-то настоящее. Ну, вот такой вот механизм. Вот. Ну а сейчас я вам просто быстренько покажу. Без всякой вот такой вот дегтини. И еще вот этот можно немножко подредактировать и вставить туда картины. Так, рамка вот. Картина. Так. Вот. Прости. Угу. Ну ладно. Как-то вот так можем сделать. А теперь горящий камин. Это будет примерно так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Липкий поршень. Инфрит какой-то. Хо-хо-хо-хо. Раздатчик. Ну и закрываю. Ну и готово. И у нас включается почти все. Тут мы проводим, как обычно, редстоун. Как мы делали там. Короче, механизм у нас уже получается тут точно такой. Ставим факел. Запихиваем туда.
И посмотрите, какая красота. Вот гляньте, гляньте, очень красиво, правда? Надо гореть, не надо, не гореть. О, классно. И всем спасибо за просмотр. С вами был Григорий Прядко в Майнкрафте под кличкой, можно сказать, кличка SL в программе самые лучшие механизмы Майнкрафта. Всем пока и до следующего выпуска. Знаете, я вас люблю.